Вот русских хочу как-то у вас спросить, хоть вы на этот вопрос отвечать, конечно, и не хотите, но кто же вас раньше за языка то тянул? Помните, как вы постоянно торочили, гордо, так можем повторить? Так а что не смогли-то? Ну, вопрос настолько риторический, что можете на него даже и не отвечать. А тем более, что отвечать на него вам-то как раз и не велено, бо, ну, ну не смогли и не смогли. Могли, да не повторили. Парадокс российской спецоперации. 11 января российская специальная военная операция в Украине сравнялась по длительности с Великой Отечественной войной. 1418 дней. Та война, которую российская историография величает священной и экзистенциальной, закончилась взятием Берлина и капитуляцией нацистской Германии. Нынешняя специальная военная операция, задуманная как трехдневный блицкрик, не принесла Москве ни одной из заявленных целей. Стоп! Стоп! Сейчас вы по такому дуже тонкому люду пришли. Бо, ну нет у русской гопоты более любимой темы, чем вот эта выдуманная Великая Отечественная война, победа, в которой сейчас получается работа и против вас же. Бо, ну вот в какую сторону ты не начинаешь сейчас эту тему рассусоливать, ты выйдешь на одни и те же цифры, на одну и ту же географию. Вот попробуйте сейчас, попробуйте. Спустя 1418 дней Великой Отечественной войны Красная Армия брала Берлин. Спустя столько же дней спецоперации российские войска застряли в Донбассе в 50 километрах от точки, откуда начинали наступление в феврале 2022 -го. Ну и кому она сейчас нахрен надо, эта Великая Отечественная война, яка, как вы бы, оказалась не такой уже и великой. Наоборот, она оказалась какой-то ну, такой позорно неудобной, что вся русская пропада сейчас занята тем, чтобы засунуть эту победу. Куда-то туда подальше на антресоли, чтобы она там зникло подальше от их позорных очей. А кто туда полезет, еще получит по щам. Кремль запретил госсми РФ сравнивать длительность СВО и Великой Отечественной войны. Наши источники ВП сообщают, что Сергей Кириенко на закрытом селекторном совещании с руководителями крупнейших госхолдингов ВГТРК, Раша Туда Газпром Медиа и ключевых федеральных СМИ выставил жесткий блок на любые исторические параллели между СВО и Великой Отечественной войной в контексте длительности конфликта. В Кремле считают это крайне токсичным маркером. Тем, кто нарушит стоп-лист, обещаны оргвыводы выводы вплоть до лишения бюджетных субсидий. Военкорам же грозит увольнение из государственных изданий, если они начнут активно педалировать неприятную для АП тему. Установка Кремля проста. Нужно смещать акцент с времени на результаты и неизбежность победы без привязки к календарю, поясняют инсайдеры. Ну зачем вы с ним и так, а? Да это же до прошлой недели это ж был ваш любимый конек. Вы же той невеликой отечественной 80 лет носились к дурень с писаной торбой. Аж пока оно вам самим мулять не начало. И, ну, как бы кому что не хотелось, как бы кому что не чесалось, Нельзя. Федеральные каналы и зюблогеры не поняли ажиотации вокруг 1418 дня СВО. В воскресенье, то, что российские власти требуют называть специальной военной операцией, сравнялось по продолжительности с Великой Отечественной войной. Федеральные телеканалы не стали сообщать об этом, несмотря на то, что Владимир Путин неоднократно объяснял войну в Украине именно через Вов. Зюблогеры также неохотно высказываются на эту тему, а те, кто высказываются, разделились на два лагеря. Одна группа выражает недовольство результатами СВО, а вторая не понимает ажиотацию вокруг этого события. Там да всего не понимают. Ты наверняка понимаешь, что после такого прессинга цієї темы, яка у них была в каждой бочке затычка, ешь просто так уже назад не засунешь. И вот мне интересно было, от как они с вообще выкрутятся. На «России 1» в 11-часовом выпуске рассказали про то, что российская армия улучшила свои позиции, пургу в Приморье и погоду на Балтийском море, а также о летучих мышах и самый древний ковер в мире. Вот так, 1418 дней эта тема была самой топовой, звучала из каждого буквально утюга, и вдруг на 1419 день они вспомнили про какую-то пургу, про какую-то погоду, про летучих мышей и про какой-то ковер. А раньше этого всего у вас не было? Чи раньше это все вам было неинтересно? Так если так піде дальше, дальше что? Начнете про... про дождь и снег рассказывать? Про зиму и лето? А что а с дедами, перед таким вы вот так обосрались? С ними что? Пурга? Яна Поплавская, сегодня СВО сравнялось по длительности с Великой Отечественной войной. 1418 дней. Просто нельзя не отметить этот факт. Никаких выводов делать не буду и вам не советую. Статью о дискредитации знаете? Знаем, но нам приятно наблюдать, что теперь и вы это знаете. Что теперь малейший повод вспомнить про какие-то ваши героические величия грозит вам полнейшей дискредитацией. Поэтому давайте так, про этот вас весь героизм, про какие-то победы, про какие-то величия, лучше ну его нахрен. Не повторяйте, не сможете. Максим Калашников. Можем повторить, не получилось. Итак, украинская война длится теперь дольше, чем Великая Отечественная. Можно уверенно сказать, многолетний пропагандистский лозунг «Можем повторить» уверенно же провалился. Не можете. На пятом году позиционной бойни в Украине целые и руководство, и узлы высшего управления гражданского и военного, целые мосты через Днепр крупные ЖД узлы. И наша пехота вынуждена телами, люди против дронов, платить за черепаши продвижения. Все это уже ведет к необратимым пертурбациям внутри РФ после войны. На моей душе очень очень тяжело. Максимально сдерживаю свои эмоции. Уже видно, что все выгоды от этой войны загребут США и КНР. Русским же остаются кровь, руины и убытки. Это, безусловно, всех переиграли и триумф внешней политики. Так это ты себя еще сдерживаешь это, да? а ты не сдерживай. Ты расскажи нам, как вы и без помощи Украины сами прекрасно управились бы, а сейчас с одной только Украина обосралась. Ну помните, как Путин про это разглагольствовал? Уже, уже никто не помнит, да? Так вы у самого Путина переспросите, чье там тоже уже переклинуло политолог Дмитрий Еловский о том, что сам Путин, судя по всему, не сравнивает СВО с ВОВ. Насколько я вижу, нет цитаты президента Владимира Путина, в которой он прямо приравнивает по значению СВО, специальную военную операцию, к Великой Отечественной войне 1941-1945 году, как событие или кампанию в целом. А насколько я вижу, вы либо окончательно ослепли, либо вас в гугле забанили. Де сотни его таких цитат. Які, ну, уже и самому Путину, как-то вспоминать не хочется. Ничего он такого не говорил. И на деда воевавших дедов ему уже тупо насрать, как и всем остальным, кто с ними так носился. И теперь они им что-то ну, взяли и начали всем мулять. Захар Прилепин. Сегодня специальная военная операция сравнялась по продолжительности с Великой Отечественной войной. 1418 дней. Посмотрел, наконец, видео вчерашнего прилета Орешника. Кто-то объяснил, насколько убедительно мы попали. 50% украинского газа, они уже кончились? В повсеместной бравурной аналитике увидел только сто раз повторенные «Украинцы сходят с ума от ужаса, и Запад сходит с ума от ужаса». Но они вроде уже в прошлый раз все с ума от ужаса сошли. Они повторно сошли с ума? Ну, сильно. Еще бы подробнее про результат. Сколько там газа на Україні залишилось. В честь сьогоднішньої дати хотілося би зрозуміти, що же ми мали зрозуміти в цей день. Та ви давно вже повинні були б щось зрозуміти, Ну вас це якось бере і от як відключає. Наче. Ми ж вам з першого дня війни, з першого дня повномасштабні це все говорили. І от ви самі вже до цього дійшли, ну як то вперто не можете назвати це в голос. А сказати, що то друге, ви навіть не знаєте що. Все одно, що не говори, вийде все о те, що ми про вас говорили. «Россия нужна идеология. Дмитрий Рогозин высказался об СВО, перегнавшей по длительности Великую Отечественную войну. Есть такая тема, и надо ее обсудить, резюмировал Рогозин, добавив, что без идеологической основы России будет сложно противостоять внешнему давлению. А что, тотальная украинофобия, гопничество и быдлячество вас воно уже не устраивает? Нет? Ну идеально же была идеология. Все, она больше не работает. И деды воевавшие деды у вас уже тоже, смотрю, не устраивают. Что же нам тогда надо? Да что говорят, что надо? Да уже хоть бы что-то колонель Касат. Не совсем понятная ажиотация вокруг даты в 1418 дней, что, мол, СВО идет дольше, чем ВОВ. Не можешь победить красиво и быстро? Просто победи. Потому что победа все списывает. А вот если нет победы, тогда все жизни, ресурсы и время были потрачены зря. Как пелось в известной песне. А значит, нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим. Сейчас мы медленно и кроваво идем к своим целям, несмотря на все если и но. А что, подожди, что красиво победить шо, не, не получается, не? Ну что, Киев за три дня не? Ну давайте за четыре с половиной. Ну побеждайте как-то некрасиво, у вас все равно по не получится. Чи... И на це уже тоже кишка тонка. Уже никакая победа в упор не рассматривается. За ВДВ 1418 дней Великой Отечественной войны от западных границ до Волги и от Волги до Берлина. Это была воля, стратегия и победа. А что мы сделали за те же 1418 дней? Если вычесть удар по югу бывшей Украины и оккупированной части ЛНР в 2022 году, то всего 40-50 километров топтания на месте в Донбассе. Ни стратегии, ни воли, только коррупция и позор. Сталин полководец, современные, увы нет. А давайте только коррупцией мы сейчас мириться не будем, хорошо? Потому что наша коррупция ничем не хуже ваша. И скорее даже и наоборот. Только вам это что-то вообще никак не помогает. Мы с самого начала полномасштабки были в куда худшем положении, чем вы. В принципе, в таком и остаемся. И это вам тоже не помогает. Уже и наши деды вашим дедам красиво побеждать не мешают. Но вдруг оказывается, что вы без наших дедов ноль, пустое место. Вы без нас вообще ничего повторить не можете. Хотя, ну что, можете. Страна, яка регулярно і постійно в усьому обсирається, ви це можете повторяти хоча б тут чуть ли не кожен день. І до вас оце тільки зараз час це дійшло, стало якимось прозрінням. Ну, запам'ятайте це. Вам це ще не один раз прийдеться повторити. І оце повторити, ви прекрасно зможете.